Христос спустился в ад, и черти просчитались. Они не поняли, что это за личность, что Слово Божие нельзя заковать в оковы. Когда они встретились, Иисус сказал: «Я ждал встречи с вами, я лично пришел сюда, на колени. Поэтому, если мы хотим на земле победить ад, однозначно Слово Божие должно присутствовать в нашей жизни. Если мы наполнены Словом и Христом, то Слово Божие, как извергающийся вулкан, будет выходить из нас. Истину не удержать. И чем вы наполнены сегодня? Страхами, болезнями, неудачами, разочарованиями, злобой, непрощением или откровениями Божьими? Слушайте откровения Божьи день и ночь, пребывайте в Слове Божьем и будете переполнены ими. Тогда вся вражья сила, которая поднимается на вас, будет под вашими ногами, и ничто не повредит вам. К победе ходит только тот, кто понимает, что без слова невозможно быть с Богом.